Вот так встал, две ножки выставил и чувствуешь себя королем своей дороги, королем своей жизни, Шорт уже скромничать. Ускорение просто дико, ребята, я вам клянусь. И причем начинается вновь с самых низов. Кожи. Так, ну что, тебе, что тебе сделать? Распусаться. Распусаться? А я что, да. популярные пацаны? Да. Ты, я же не популярный, мы не знает. Там у нас никто не знает. Давай, давай все Там у никто не знает. Как? Типа, блин, типа круто. Я сейчас все велосипеды обрисую. Счастливо, пацаны. Рады был вас побачить. О, это хорошо, это правильно. Я. Yeah. О, спасибо, пацаны. Давай, давай. то Аккуратно катайтесь. Я, ну что им сказать? Ты можно считать за достижение? Отправляемся на кухню. Ну, уже почти доезжаем. Постоянно По сутки топтаться, конечно, вообще прешь. Что это было? А? А? Ого! И что это было? Алло? Обалдеть, у меня только что колесо заблокировалось. Офигеть. Блин, на камере чутно было цей звук. Я к так... Офигеть. Так, а что случилось? Стоп стоять. Куда сейчас попало? Или в чем дело? Или крышку двигателя пробыла? Что случилось? Что у нас произошло? Это было страшно. Ну, видно след. Да? Что тут, может, что-то отпало, я не знаю. Ну, вроде пока нет. Все нормально. Ось я их, ось лет след. След уже торможение. Ну, повело на дороге прям... <правда> прям неожиданно. Дорога суха. Масло не не потекло. Что случилось? Алло! Непонятная ситуация. Что это было? какой клин? Чи шо? нет ну течи масла нигде немає. он везде сухой коробка суха нигде дырок нема не было дырка было вообще страшно так ну давайте попробуем его просто прокатить ну он котится в чем дело я не знаю но так все нормально мост нормально мост везде сухой в целом все нормально ну окей что будем пробовать заводить проводка вся работает тут ничего не закоротило. Все нормально. Пробуем. А ты не хочешь, да? А почему? Ладно, возможно, надо подкачать. Два. Три. Четыре. Ну и что это было? Ох, ему и мой, страшно. Это и так не трусится. А это прям колбаса по-детски. В общем, не знаю, что это было, но до Хухры я уже почти доехал до центра дойду да потихонечку, не спеша. И будем дивиться, что это. Будем ехать легенько потихоньку. Нет, ну у меня есть подозрение, что он, знаете, типа перегрелся из-за того, что на нем еще, по сути, обкатка. Поэтому у меня есть подозрение, что он еще просто не прикатанный. Другое оправдание его странному маневру я не нахожу пока что. Будем надеяться на лучшее. Я всегда говорю, надо оставаться оптимистом в любой ситуации. Главное что я сам целый остался, никуда в кувет не улетел мотоцикл кударем, не перевернулся а на остальное все и так, так сойдет. Жив-цел, орел. Не прибирай! Нет! Нет! О, кстати, цикл от моей бабушки! А что ты тут делаешь? девочки. Приветик. Чуть-чуть обижаем так. абсолютно объехали, никому не помешали все красиво Яваха МТ-9 или 10 обалдеть когда я на ней покатаюсь, пацаны так, я не понял где лампочка нейтрали она. Ух, какой! Ну так, да, продолжаем тему рассмотра этого мотоцикла. Маневренность мы уже сказали, да? Маневренность обалденно. Про что можно еще сказать? Про что не было сказано? Про его разгон, про его подрыв. А, в принципе, подрывается, наверное, как обычный Днепр. Типа, быстрее прям на любых оборотах, на любой передаче. Надо держаться двумя руками, чтобы тебя просто не выкинул назад у максимальной скорости, ну не знаю, пока ничего не могу сказать, потому что э, просто еще мотоцикл на обкатке, сколько там, 140 километров проехал. 141, ладно. Пока обкатка проходит, не хочу его дуже сильно душить. Не понял. Постоянно конечно, вообще страшно. Так... Ну і що ж, якщо вам сподобалось відео, не забуваємо підписуватись на канал, як і завжди, писати свої коментарі, залишати лайки. Ну, це буде мене якби підбивати потрошечку на створення нових цікавих відео. Блин, як навчитися робити концовку? Я не знаю. Як? Фантастик!